Так, мы, короче, на острове, на пляже. Заказал я себе ананас с рисом, креветочками и сахарной ватой странной, вот это как паутинка лежит. И салатик из папайи. Но он должен быть люто острый. Поехали. Сосиски есть. Ну, что скажешь? Ну, это сахарная вата, да. С коричневым сахаром, очень странно. Креветочка как всегда божественно. Что там внутри есть? Рисок просто. Просто рис? Типа 3 креветки на весь рис? Да. Ананас и карри, да. Да, Меня вот больше это это интересует. Это должно быть действительно острый. Беру вот чилик. Перемешаем. С супчиком засыпну. Вот так, да. Бульончиком. С чиликом. С чиликом ты пока не кидай. Ко Самет. Мы это принесли наш. Ну, Sweet, it's normal. спасибо. Yeah, no, not sweet. It's Ну как, живой? Нормально.